Всем привет! Хочу прочитать вам несколько стихотворений замечательной русской поэтессы Лидии Степановой. Совершенно случайно вот нашел я сборничек небольшой ее стихов и решил прочесть. Что-то пофотографировал, что-то поснимал на камеру, скомпоновал, и вот хочу вам показать. Я здесь никуда не спешу, брожу в этой улице странной, осенней дали дышу, то ясно, то влажно-туманно. И здесь мне совсем не нужны слова или псевдоусилия. Укрыться от глаз и нежны, внезапно отросшие крылья. Два легких крыла, таком мечтал я только. Но снова здесь цепь фонарей, как дракон, летит среди неба ночного. Немного я знаю о ней, покрытой дождем моросящим и блестками желтым огней, о прошлом и настоящем. И что говорю, все не то. Слова привычнее и проще, как тихо здесь днем, а уж ночью и вовсе не ходит никто. А ты мне счастья пожелал, прощаясь в августовский полдень. Губами веточку жевал, и пальцы стыли на щеколде. Тяжелым яблоком с ветвей уже сорваться было впору. Внизу вертлявый муравей сновал по желтому забору. Пчела промчалась мимо нас, как будто бы над дымоходом взлетела искра. Целый час убедила все и пахло медом. Зачем простились мы с тобой так солнечно, так неоглядно, что даже нынешняя боль не может нас позвать обратно? Но навсегда в течение дней под этим светлым небосводом ты связан в памяти моей с калиткой, яблоком и медом. А в мой приезд зима была черна, и с двух сторон дома стояли строго, и оставалась черная дорога, осеннему орнаменту верна. От голоса, мол, шубу-то надень, как в детстве убегая торопливо, и снова ветер с Финского залива по городу гуляет целый день. Я замечаю воздух, как стекло, как устает, чтоб капелькой влаги не написать на нем, как на бумаге, мне только тут спокойно и тепло. И сколько-сколько времени пройдет, а каждый миг и радует, и ранит, пока не станут ощутимы грани, где камни, где вода, где небосвод.